Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и сегодняшний мой собеседник, главный редактор издания «Нефть и Капитал» Владимир Бобылев. Здравствуйте! Здравствуйте, Максим. Азербайджан начал считать убытки. Удары по НПЗ на Украине бьют по Баку. Последние удары по украинским нефтеперерабатывающим заводам Кременчугскому и Драгобыческому – это не просто часть военной стратегии. Под нож попали и бизнес-интересы Азербайджана. Хотелось бы немного уточнить в свете последних событий, что в Российской Федерации задерживают якобы какую-то диаспору. В отместку за это там ловят наших журналистов в Азербайджане, там еще вылавливают каких-то поуехавших то ли туристов, то ли бизнесменов с подбитыми фейсами. А может быть, ларчик проще открывается? Может, весь вопрос в том, что пошли удары по азербайджанскому бизнесу на Украине, который, пардон, приносил миллиарды? Возможно. Другое дело, что не настолько это такие огромные активы, из-за которых устраивать такой скандал, который, в принципе, может прекратить отношения между двумя странами всерьез и надолго. Тем более, что на одной чаше весов лежат поставки азербайджанской нефти на Кременчугский НПЗ, а на минуточку этот завод, который мог бы, согласно своим плановым мощностям, перерабатывать 9 миллионов тонн нефти в год, а перерабатывать значительно меньше, потому что, во-первых, по нему и прилетало, во-вторых, с того момента, как, я напомню, еще в 2000-х годах практически вся нефтепереработка на Украине принадлежала российским компаниям. И они туда вкладывали, проводили модернизацию, развивали сети АЗС. А потом с ростом температуры незалежности российские компании начали избавляться от этих активов, потому что, зачем тебе актив в стране, которая, во-первых, совершенно не ценит твои инвестиции, а во-вторых, еще и пинает тебя ногами, пытаясь от тебя избавиться. Собственно говоря, поэтому все эти активы были там проданы, потеряны, как у Татнефти, например. И, собственно, после этого вся эта модернизация и развитие закончилась, НПЗ начали чахнуть и хереть, СВО не добавило им здоровья, потому что ракетные удары по инфраструктуре НПЗ явно не идут на пользу развитию производства. Поэтому вот эти вот активы, скажем, на которые Азербайджан поставлял нефть, а Азербайджан как бы всегда заявлял, что он с Украиной, он Украине помогает, участвует в ее там развитии, поставляет туда не только нефть, но и нефтепродукты. Это вот на одной чаше весов. А на другой чаше весов находятся, в общем, многомиллиардные контракты с российскими компаниями, которые, в общем, и стоят дороже, и перспектив имеют больше. То есть у Азербайджана и у Сакара есть контракты с Лукойлом. Лукойл, кстати, участвует в разработке газоконденсатных запасов в Азербайджане, с «Газпромом», потому что в тот момент, когда у Азербайджана были проблемы, нужно было как-то закрыть кассовый разрыв между ростом внутреннего потребления и обязательствами по поставкам газа в Европу. Соответственно, Азербайджан поставлял газ в Европу, а у «Газпрома» закупал газ для своего внутреннего потребления, и это было выгодно. Собственно, там та же самая Роснефть предлагала Сакару, это азербайджанская государственная компания, принять участие в разработке своего флагманского проекта «Восток Ойл». И более того, инвестиции в азербайджанский нефтегаз российских компаний превышают как бы миллиард долларов-то однозначно. И, соответственно, вложения Азербайджана в российский нефтегазовый бизнес, несопоставимо меньше, но, в общем, как бы тоже стремятся примерно к этой цифре. Поэтому тратить, то есть вот пускать на ветер вот эти вот отношения ради там, поставок нефти на два НПЗ, которые едва теплятся, я не думаю, что это является вот тем самым, той самой причиной, из-за которой весь этот сырбор начался. Наверное, здесь все уходит корнями в более как бы
политический контекст и более сложные отношения межстрановые. Ну и есть такое ощущение, что не обошлось все-таки без Запада, потому что, ну, вот как бы Азербайджан в принципе себя позиционировал как не то чтобы противник, но и не то чтобы друг. То есть, да, какие-то бизнес-интересы у России и Азербайджана есть, но так или иначе, что называется, ходим по краешку, и любое как бы нарушение вот этого равновесного, привычного там, круга вещей и событий приводит к таким последствиям. Потому что Азербайджану, в конце концов, так или иначе, все равно придется когда-то выбирать, с кем плотнее взаимодействовать. То есть остаться в стороне и как бы найти вот это равновесное положение между там Турцией, Западом и Россией, ну, будет достаточно сложно. Когда-то придется ответить на вопрос, с кем мы мастера культуры, как говорилось раньше. Друзья, YouTube блокирует. Возможно, наш канал следующий, и это видео последнее. Подписывайтесь на наш телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, ссылка в описании и закрепленном комментарии. Подписывайтесь прямо сейчас, чтобы не потерять нас. Не ждите окончательной блокировки YouTube. И, видимо, таким образом Азербайджан, во-первых, демонстрирует то, что взаимодействие с Россией, оно, конечно, есть, но если что, ради великих целей страна готова им пожертвовать. Ну и опять же продемонстрировать и Турции, и Западу, что все-таки позиция Азербайджана – это скорее быть ближе к европейской семье народов, пусть даже туда пока и не пускают, вот, чем к России. Ну, кстати, напомню, что Азербайджан и в сторону Европы периодически корчит рожи, потому что не так давно президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил по поводу а, потенциального строительства новых газопроводов, что, дескать, дорогие товарищи, господа европейцы, мы, конечно, очень счастливы за свои деньги построить вам газопровод, который будет вашу Европу снабжать нашим газом, но, блин, хотелось бы, чтобы вы тоже поучаствовали, потому что в одно лицо, что называется, тянуть эти масштабные стройки для того, чтобы вам было хорошо и удобно, и недорого получать газ. Опять же, хотите получать газ, платите. Поэтому вот это вот постоянное, ну, это, в принципе, такая турецкая модель поведения, то есть постоянно как бы со всеми договариваться, периодически демонстрировать свою независимость и играя на противоречиях между Европой и Азией, Европой и Россией, пытаться получать свои дивиденды. В принципе, у Алиева всегда это хорошо получалось. Ну, наверное, вот сейчас настал момент продемонстрировать некоторую жесткость и, может быть, получить за это что-то и на Западе, и, может быть, и у России. Тут было сообщение о том, что Азербайджан ставит на паузу ряд других инвестиционных проектов, в том числе проектов по перевалке азербайджанских энергоресурсов в Европу. Ну, то есть под видом азербайджанского нефти и газа продавать российское. И Азербайджан бы сидел банально на проценте, ничего с этого не теряя. А у кого все-таки возможные потери будут больше? У Российской Федерации или у Азербайджана? Ну, в отношении к бюджету. В принципе, все зависит от того, что именно остановит Азербайджан. Пока из таких прям официальных заявлений звучат только вещи, связанные с какой-то вот культурной интеграцией и взаимодействием в гуманитарной сфере. Вот чтобы так прям прекратить работу каких-то проектов, ну, пока, ну, это вот напоминает ситуацию с Ираном и Армузским проливом. Вот мы сейчас его перекроем, вот еще 5 минуточек, вот все, последняя красная линия, и перекроем уже точно. Ну, так ничего и не произошло. Поэтому здесь, скорее всего, все тоже перейдет в плоскость вот этих вот дипломатических перебранок и угроз, потому что, ну, как бы политики и дипломаты могут друг другу бросать в лицо перчатки, а бизнесмены тем временем продолжают работать.
И это отношения, которые выстраивались годами, соответственно. Ну, собственно, Лукойл инвестировал в Сакар более миллиарда долларов. У компании есть сеть АЗС в Азербайджане. Я думаю, если сейчас начать все это громить, ну, во-первых, это в принципе будет удар по азербайджанской экономике. Ну и, собственно говоря, международные суды, мы все это уже проходили, все это тяжело, страшно, дорого и неприятно. Поэтому я все-таки надеюсь, что это не зайдет слишком далеко, и с учетом того, каково взаимопроникновение российского и азербайджанского бизнеса, ну, даже в части нефтегаза, то есть такое ощущение, что Азербайджану, может быть, будет более неприятен этот развод, чем России. Есть ожидание о том, что вот эти вот качели, вот этот весь популизм, который взвесился с одной и с другой стороны, потому что как бы то, что у нас в информпространстве это одно, а то, что у них в информпространстве это другое. Как бы не стоит забывать товарища Геббельса. А, то есть это все слишком, обеим странам получается слишком много терять, чтобы это привело к реально каким-то последствиям, так? В принципе, да, поскольку действительно Россию и Азербайджан связывают достаточно длительные и довольно эффективные экономические отношения, а рвать их ради каких-то там политических целей, причем достаточно эфемерных, ну, на мой взгляд, как человека практического склада, ну, наверное, не слишком эффективно. Я, кстати, напомню, примерно та же ситуация складывается с Арменией. То есть, ну, правда, здесь, собственно, экономические связи есть, но, во-первых, объемы не так велики, и плюс ко всему зависимость все-таки, как бы, ну, определенный дисбаланс в сторону России во взаимоотношениях с Арменией, безусловно, присутствует. Но и то, как бы, несмотря на все периодические армянские заявления, какие-то выпады антироссийские, так или иначе отношения продолжают хоть как-то выстраиваться. Ну а в случае с Азербайджаном здесь экономические связи еще больше, еще шире и еще крепче. И поэтому здесь есть что терять. Ну и повторюсь, так, в принципе, если смотреть на объемы инвестиций двух стран, взаимных инвестиций в экономику, ну, скорее тут Азербайджану, наверное, действительно есть что терять. Владимир, большое спасибо за комментарии, друзья. Подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, подписывайтесь на телеграм-канал Нефтекапитал. Крайне рекомендуем. Ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, что мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации. Спасибо, до новых встреч. Друзья, в очередной раз напоминаю о том, что полное название нашего канала – независимый аналитический онлайн-журнал «Геоэнергетика Инфо». И слово «независимость» после того, как была отключена монетизация со стороны Ютуба, для нас стало дорогим, ценным, близким. Для того, чтобы сохранять независимость, вы прекрасно понимаете, что в наше тревожное время необходимо прежде всего альтернатива, поиск спонсора, который будет задавать нашу новостную повестку, нашу, так скажем, стратегию и тактику, нам кажется не самым удобным. Поэтому напоминаю о том, что нас можно видеть прежде всего в нашем телеграм-канале, где мы стараемся сообщать все новости, касающиеся нашей работы, наших новых проектов. Вы нас можете видеть на портале ВКонтакте, вы нас можете видеть в Дзене, вы нас можете поддерживать за счет того, что у нас имеется страница на Sponsor.ru. Все это будет в описании под этим моим кратким вступлением с напоминанием о том, что если вы хотите, чтобы проект «Геоэнергетика Инфо» продолжал развиваться, нам необходима ваша помощь и поддержка. Большое спасибо за внимание.